вместе. Стой, раз, два. Бабушка Тоня, любимая наша, позвольте вам от всего нашего военного коллектива поздравить вас с днем рождения, пожелать вам офицерского здоровья, богатырского, силы богатырской вам, любви, крепости и всего самого хорошего. Ура, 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 бабушка Тоня, 57 раз, ой, 75 раз. Ура, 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 с днем рождения, с днем рождения. Встретимся в Грибовке. Тоня, поздравляем тебя с днем рождения, желаем крепкого здоровья и долгих лет жизни. Так. С юбилеем, дорогая сестричка. Здоровья, здоровья тебе, взаимопонимания с детками и внуками, счастья, благополучия вашей всей большой-большой семье. Пусть будет мир на земле. Спасибо, Тонечка, что ты у нас есть. Будь счастлива. Дорогая Тонечка, поздравляю тебя с днем рождения, с юбилеем. Для тебя нет слов. Спасибо тебе за то, что ты нас с 1966 года принимала, любила, уважала, награждала. Все эти годы ты была с нами. Всю эту любовь, сколько у тебя есть, ты отдавала нам. Ты только нас принимала за твою любовь, за твое гостеприимство, за то, что дети наши вместе, за то, что вы такие люди добрые, щедрые. Дай Бог, чтобы в этом мире больше было людей. Но в данный момент я тебе желаю огромного здоровья, огромных успехов, а чтобы тебя любили так, как ты любишь всех. Будь здорова, красива до последних. Нет, не надо. Долго-долго, одним словом. До долгих, вот я не знаю, до долгих таких. За твое гостеприимство, за твою любовь и здоровье, счастье, всего-всего-всего желаю. Василий Васильевич, что скажешь? Немножко так обопрись. Ну, ты немножко фозу поменяй. Ну, что ты? Давай. Ну, не могу я говорить зубы. Ой. Не могу говорить, не могу. Ну скажи, что-нибудь. Нет зуба у меня. Не могу говорить. Тогда головой кивните, пожалуйста. Ну, Толю, позови. С днем рождения. С днем рождения тебе. Счастья тебе, здоровья, всех земных благ. И будь ты такая, какая ты есть. И на долгие годы. И до встречи. Спасибо тебе за все. Спасибо, что ты есть. Спасибо твоим деткам. Спасибо, что Коля был до последнего тоже с нами братом, папой и всем помогал нам. Спасибо всем вам за все. За все. Добрый день. Хотим тебя поздравить в этот прекрасный день, с днем рождения. В этот солнечный день. После тебя в жизни будет только хорошее впечатление. Ты прожила большую, хорошую жизнь. У вас была хорошая и есть хорошая семья, хороший дом. Поэтому от всей души хочу тебе пожелать здоровья на многие-многие годы. Мы тебя любим. Мы за тебя молимся. Храни тебя Господь. Дай Бог здоровья твоим детям, твоим внукам. Спасибо, что ты у нас есть. Спасибо тебе за то. И вот эти цветы мы хотим тебе передать. Пусть они будут тебя согревать. Тетя Тонь, с днем рождения вас! Счастья, здоровья! Всего да, самого все, наилучшего! Побольше здоровья главное! Это от трех братьев вам питерских, которые переехали. Приезжайте в гости, тетя Тонь! Пойдем. Черешню можете не брать, потом поедим как-нибудь. Сами приедем. Сами приедем. А то не пустят. Душевного спокойствия самое главное. И семейного тепла, тетя Тонь. Всего самого доброго!
С днём рождения, тетя. Мы вас любим. Тетя Тоня, мы хотели еще поздравить вас и передать вам вот это вино, Кагор. За ваше здоровье мы его выпьем здесь. Дело в том, что там китайцы не позволили показать эту бутылку, боялись, что отнимут. Так что мы ее передаем вам, целуем, любим за ваше здоровье. Спасибо, что у нас есть, вы у нас есть. Мы обязательно еще приедем на ваше вино. Приезжайте вы к нам на Кагор. Все, целую. Тетя Тоня, теперь хочу поздравить вас еще с этого прекрасного вида, который находится здесь, около Зимнего дворца, который, где вы недавно были. Я хочу сказать, напомнить, наверное, стихи, слова классиков. Жизнь – это само по себе благо. И то, что нам ее Господь уже давал, мы должны благодарить много-много раз. Поэтому ваша жизнь была прекрасна и есть. Вы пользуйтесь этим благом. Живите, живите, и мы вас ждем. Живите так. Вы были для нас с вашими детьми примером. Мы смотрели на вас и видели, как нужно жить. Видели, как нужно любить людей. Простите, если что-то мы не смогли сделать так, как вы. Но мы вас очень любим и хотим сказать еще же одними словами классиков. Жизнь ценится не за длину, а за содержание. Наполненное содержанием, я хочу, чтобы еще вы наполнили свою душу благодатью Божией, причастием, Святым Духом. У вас прекрасные дети, прекрасные внуки. Конечно, что яблоко и яблоня далеко не падают, поэтому как вы прекрасны, так прекрасно все вокруг вас. Дай Бог вам здоровья на многие-многие лета. Ангелы-хранители, Божьей благодати и всего самого теплого, что есть у нас, мы передаем вам сегодня с нашей даже северной столицы, с солнышком, с любовью и с всего самого лучшего. Мы вас любим. С днем рождения, тетя Таня! Мы тебя любим, мы тебя обожаем. Всего самого-самого наилучшего. Низкий тебе поклон. Дорогая тетя Тоня, поздравляем вас с юбилеем. Желаем вам обязательно долголетия, обязательно мира вашему дому. И раз вы родились в такой светлый праздник, вы очень светлый и добрый человек, знаю не понаслышке, знаем всеми родственниками, благодарны за то, что мы с вами вообще знакомы и дружим, и хотим, чтобы вы приезжали почаще. Долгие-долгие лета вам желаем, всего самого-самого наилучшего. И пусть ваша семья всегда вас радует и окружает всегда добрые родные люди. Тоня, от меня прими поздравления. Наташа все сказала, я присоединяюсь. И а, ждем летом на море. Я тоже присоединяюсь к нашей семье. Даша, беги. Иди к нам. Всем привет. Всех. Привет. Всех со светлой Пасхой. Всех со светлой Пасхой. И с юбилеем. Дорогая моя мамочка, поздравляю тебя с днем рождения, с твоим юбилеем. Здоровья тебе, крепкого-крепкого. Весне в сердце, душевного равновесия. Ты самый близкий и родной человек для меня. Ты пример женственности, пример доброты, пример трудолюбия. Ты верный советчик для меня, друг и самая замечательная мама. Ты прости меня, что я редко говорю тебе такие слова. Прости, что мы редко мало проводим время вместе. Но я тебя сильно-сильно люблю. Ты незаменимая. Ты в чем-то уникальная. Я прошу тебя, живи долго. Радуйся успехам внуков. Как растут, смотри, как растут твои правнуки. Я прошу тебя, береги себя. Бабушка, с днем рождения! С днем рождения, мам, с юбилеем! Мы тебя любим! Дорогая моя бабушка, поздравляю тебя, моя родная, с твоим днем рождения! В этот солнечный для нас день мы хотим тебе пожелать крепкого здоровья, жизненных сил, позитивного настроя и отличного настроения. Будь всегда такой же, как ты есть.
доброй и жизнерадостной. С днем народження вас, с юбилеем, да, Златулька? Помахай в камеру, де там Златка, кажи, привет! А так, малыш. Бабушка, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам всього самого найкращого. Радості, здоров'я. Нехай у вас завжди буде на обличчі мила і приємна посмішка. А очі сяють щастя, благополуччя, віри, надії. Нехай Бог благословляє вас кожну хвилину і дає радість вашому серцю. Дорогая мамочка, поздравляю тебя с юбилеем. Желаю, чтобы еще долгие-долгие годы твоя мудрость помогала нам в жизни. Твоя забота дарила тепло и уют. Твоя нежность согревала наши души. Желаю крепкого здоровья, долголетия, радости и счастья. Привет, бабушка Тоня. Поздравляю тебя с днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я. Бажаю радісних зустрічей та веселих свят у твоєму домі. Бажаю, щоб твої руки ніколи не знали втоми. Нехай проблеми ніколи тебе не турбують, а приємні новини надходять щодня. Грибовка зовет бабушку Тоню в гості. Приїжджай, дорогая, поплаваємо, отдохнемо, на морі погуляємо, на катері покатаємося. Поздравляю вас от всего морского коллектива. Желаю вам свежего воздуха, морского настроения и всего самого хорошего. И дарим вам наши награды, боевые награды. Это вам. С днем рождения! Бажаю, щоб ти завжди була красунею і кращим кулінаром. Живи довго, будь щасливим і менше дивися новини, більше хороших фільмів. Слухай улюблену музику і пам'ятай, ти цей світ робиш краще. Я, бабушка, Тьона, я бажаю твоє рождення. Тебя сильно люблю, пусть тебя не в доме отдельно, тебе принесут подарки. Антоніна Васильівна, вітаємо вас з днем народження, бажаємо вам здоров'я, терпіння, Божого благословіння, смачної Пасхи, кільце ковбаски і щоб все було у вас добре, так як ви бажаєте. Вас вітає, ви бачите хто, Галя Велика, Галя Маленька і Юля Середня. І ми п'ємо за ваше здоров'я. Ще Юля скаже два слова. Основне, Васильівна, здоров'я, здоров'я, здоров'я. І щоб ми з вами зустрічалися часто, часто. Всього вам найкращого. Я теж приєднуюся до всіх побажань. Хочу, щоб ви були саме головне здорові, щасливі. На морі зустрінемося і вип'ємо вживу з вами за ваше 75-річчя. З юбілеєм вас! Всім, Лілі, Дашеньки, всім за ваше здоров'я. Привіт потом. За ваше здоров'я. Будьте здорові, крепкі, багаті. Людині, де щастя багато не треба. Сімейного затишку і мирного неба. Всього, щоб був мир на землі. За вас! За вас! Дорогая кумушка, моя подружка, сегодня день рождения у тебя. Тебе я счастья от души желаю. Нет больше, ближе и дороже, чем ты. Чем ты, подруга. Я хочу сейчас сказать тебе спасибо за все то, что много лет уж связывает нас. За дружбу, уважение и мечту. Ты... Будь здоровой, солнышко, это очень важно. Ты добродушный и открытый человек. Подруга, подруги лучше тебя нет. Желаю долгих лет тебе, чтоб веселой и счастливой ты всегда была, кума. Чаша жизни была полной, и все ладились дела. Будь всегда любимой, милой, будь любимой и люби. Будь для всех необходимой, лучшая на свете ты. Антонина Васильевна, дорогая, поздравляю с днем рождения еще раз. Будь счастлива,
Пусть дети и внуки тебя радуют. Это и наше счастье. С днем рождения, твоя Кума. С днем рождения!